Население городка Дурлешты решило на собственные деньги отремонтировать один из участков дороги. Это примерно 300 метров. Ранее Публика ТВ показывала, в каких условиях вынуждены передвигаться жители улицы Михай Садовяну. Люди неоднократно обращались к властям за помощью, однако безуспешно. Собственными силами собрались. Мужчины вытащили каждый по лопате и сделали дорогу. 10 хозяйств собрали на это деньги. Сейчас совсем иначе. Раньше здесь были такие ямы, что невозможно. Сперва обещали помочь материалами и транспортом, но мы увидели, что ничего не сделано, и после праздников собрались с соседями кто сколько мог и отремонтировали дорогу. Теперь местные жители планируют собрать средства на освещение улицы, однако для этого им необходимо разрешение властей. Мы решили собрать деньги и установить свет, но нам не разрешили. Сказали, что если что-то случится, то мы будем отвечать. Зимой, когда темнеет рано, мы боимся, ходим с фонариком. Мы попытались связаться с администрацией Дурлешт, однако мэр городка Элеонора Шаран не ответила на наши звонки.